Наруто, стоять! Я тебе яйца на затылок натяну. Такие уже дед тупорылые. Ты заебал, гаденыш. Ты еще знаешь что-то? Ты еще амеба и дебил. Я сдам экзамен и докажу всем, что я не лох. Техника клонирования. Блять, ну что за дебил? Ха! Представляешь, сдала с первого раза, даже не пришлось сосать. Да тут все сдали, кроме этого аборигена. Малой, не ссы, а? У тебя все еще есть шанс. Если украдешь туалетную бумагу третьего Хокаге, то экзамен сдан. Заебись. Господин Хокаге, Наруто ебанулся и украл запрещенный свиток. Блять, что это такое? На черкаши это совсем не похоже. Знаешь, ты меня уже доебал, блять! Вы уже тут, а я как раз технику выучил. Что? Он подумал, что это... Наруто, ни в коем случае не отдавай свиток. Наруто, отдай свиток, ты демон-лис. А ты хуесос. Молодец, Наруто, ты сдал экзамен. Теперь ты ниндзя. Бля, завтра опять в школу. Все девочки любят Саски. Да кто он такой? М? Чё пыришь, Саски в смазке? Добрый вечер, анекдот про Наташу Ростову. Ой. Так, педики, а ну-ка расселись. Вы теперь ниндзя и будете работать втроем. Наруто, Сакура, Саски, вы в одной команде. Я Какаши, ваш новый преподаватель. Расскажите про свои мечты. Я хочу стать самым лучшим Хокаге. Моя мечта? Саски. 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 Ебать. Моя мечта — это месть моему брату. Я отомщу ему за то, что он сделал пол скользким и убил моих родителей. Да, ладно, пойдемте, у нас есть задание. Надо защитить деда. Легкое задание, деду ничего не грозит. А ну-ка, отдай деда. Забирайте этот старый хуй, мне не нужен. Ты что, обосрался, что ли, мудак, блядь? Нет. Если руки трусятся, пиздять сразу в каштаны, блядь. Клянусь этой кровью, что больше никогда не буду бояться. Ладно, пойдемте дальше. Эй, вы, блядь, сельские ниндзя. Либо дед, либо смерть. Это довольно опасно, шиноби. Мне придется использовать свой козырь. Тебе конец. Извините, простите, я заберу его. Чего, блядь? Блядь, зачем мы отдали карлику мужика? А хотя похуй. Я снова живу. Недолго. После моей Наруто-терапии ты не только станешь добрым, но еще и сделаешь суицид. Что? О чем ты? Ты не злой, ты не злой, ты не злой, ты не злой, ты Закрой добрый. Закрой свою пасть. Ты добрый, ты добрый. Ну да, мне и вправду лучше. Ладно, ребята, наша работа здесь закончена. Пойдемте поскорее в деревню, там как раз начинается экзамен на чунина. Хм, на этом экзамене одни обезьяны. Ты кто такой, который защел мою эфир и сбишь еще обезьяны? И что ты мне сделаешь? Ты мой жопу, твои родители все ебу. Привет, ребята. Я тебе сказал, не лезь, придурок. Извините этого зеленого мутанта. Давайте лучше поспешим на экзамен. Первый этап теоретический. Вам дается час времени на задание. Я нихуя не знаю. Тик-так, тик-так, тик-так. Да пизды, что вы там написали? Кто не зассал, тот и сдал. Все, лысый высер, не пизди. Я Анка, ваш следующий экзаменатор. Теперь вас ждет испытание в лесу. Надо забрать свиток у другой команды. А меня здесь ничего не напугает. Море кроется. Знаешь, что такое море кроется? Ты, наверное, не купался в этом дерьме. Ладно, ребятки, экзамен начинается. Ха, я здесь. Убью вас. Да как же так вышло-то? А пока его ест змея Саски, я сделаю тебе кусь. Кусь? В этих змеиных кишках так воняет. Кусь, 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 кусь. Кусать моего друга могу только я. Съебался. Ты охуел? За Наруто я сожгу тебя. Что-то я устал. Я жив, а еще я мальчик, который любит переодеваться в девочек. И мой кусь для тебя будет особенным. Кусь? Какой-то больный кусь. Мальчики, очнитесь. Я кунаем не смогу даже банку шпротов открыть. Не стой у нас на пути. Мы пришли захлопнуть главного петушка. Вы не тронете Саски. Может, я и слабая, и шарингана у меня нет, но технику того сильного парня я скопировала. Тебе конец. Боже, тупая ты девка, это так не работает. Отъебись. Кажется, этот кусь дал мне сил. Блин, такие крутые татуировки. Тому, кто избил тебя, Сакура, я выломаю руки. Остался только ты. Стой, братанчик, я тебе вот сейчас все отдам и по съебам, ладно? Так бы сразу.
Поздравляю, вы прошли второй этап. Починається третій етап. Тут треба буде биться один на один. Бойцам з нашого села жадаю удачі. Перший бой. Саске. І я не знаю, хто це. Ти совсем охуєв, Лара? Украл мою техніку, Ганду. Победил Саске. Следующий бой – две девки. Я люблю Саске больше. Нет, Саске мой. Куны не нужны. Следующий бой – Наруто и собаки. Слышь, псина. Техника двойной собаки. Два Рутгера. Офигеть, я сейчас сделал даблкил. Следующий бой – зеленый мутант и песчаный демон. Ты умрешь здесь. Я твою семью выебу, Гандон. Алягай, Гандон. Ты хули ебаешься, блядь. Ты Питер, понял? Тебе меня не одолеть. Аля, ты кто такой, ёбни в рот? Песчаный гроб. Ай, больно в ноге. Победитель песчаный Гара. А теперь те, кто остались, будут снова драться между собой. Первый бой – Наруто и Неджи. Я самый сильный генин и самый сильный в своем клане, который является самым могу... Да закрой ты ебало уже, я главный герой вообще-то. Следующий бой. Саске против Гары. Ну давай, покажи, что ты можешь. Этот слизняк мне не нужен. Я здесь, чтобы захватить эту деревню. Мой план начинается. Что ж тут происходит? Не двигайся, я уничтожу твою деревню. И это я тут мальчик, который любит переодеваться в девочек. Ха. А еще я воскресил первых председателей вашего ебучего колхоза. Харя. Толик, что с вами стало? За это я запечатаю тебе. И ты больше николи не сможешь робить ведьминство. Ёбнутый дед, отстань! Як же добро, что у меня есть место на могилках. Мы с тобой не закончили, Саске. А ну-ка, не трогай моего парня. Ой, друга. Вонючие черви, вам конец. Дружок, ты, кажется, забыл, что я главный герой. Боже, какой же он ёбнутый, что он делает? Наруто-терапия. Ты такой же, как и я, а я очень добрый. Тш, не трожь его. Ребята, я теперь добрый и вас всех люблю. Наруто, поскольку дед сдох, нашему сельпо нужна новая глава. Ну и что? Если пойдешь со мной, я научу тебе не только мацать цыпочек, но и очень сильной технике. Отлично, отправляемся. Ладно, Наруто, посиди в комнате, а я пока поразвлекаюсь. Что, этот старый ловелас уже вернулся? Опа, это что, Саски из будущего? Итачи, брат мой, я отомщу тебе. Да моя зажигалка и то больнее током бьет. Неудачник. Сегодня я должен был поразвлекаться с дамочкой и убить двух пидорасов. Как видите, с дамочкой я уже закончил. Итачи, почему мы сбежали? Да ты видел, как он склеил эту сучку? У нас нет шансов. Саске, ему срочно надо в больницу. Саске, как ты? Мой Чидори писюн больше твоего Розанган-писюна. Хм, давай проверим. Ребята, не надо. Молчать! Что за хуйня у вас тут? Ха, мой-то все-таки побольше будет. Какого хера, блядь? Слизняк, если хочешь стать сильнее, пойдем с нами. С нами ты подчинишь кусь силу. Я согласен, ради мести я готов на все. Саске, пожалуйста, Саске, не уходи. А? Что? Я из-за музыки не расслышал. Я пью женщин и детей, потому что я красавчик, потому что я сильней. Наруто, верни мне Саске, я могу только ныть. Боже, все что угодно, только не скули. Ладно, в погоню за Саске. Вы не пройдете, свинья. Спокойно, ребята, я один как стая математиков, у меня есть план. Один член нашей команды будет всегда оставаться и драться один на один. Жирный, ты первый. Ребята, бегите. Думаете, меня вы так легко пройдете? Действуем по плану, Неджи, теперь ты. Я его задержу. Вот вы где. Киба, берешь урода, а я тяночку. Наруто, а ты иди дальше. Где мой друг? В бочке. Что? То есть все это время, пока его несли... Я вам это не прощу. Я обрел силу. Саске, стой, подожди. Бесполезно.
Я его задержу, Наруто, беги. Тебе со мной не справиться, червь. Пивка никто не желает. Пивка для рывка. Зашел в эти банки? Не повезло тебе. Он меня не уважает. Саски, вернись к деревенским. Дага Котуар. Если я сейчас не верну его, то эта бестия своим нытьем выебет мне мозг. Да как же ты не понимаешь? Бой становится интересным. Я уже не человек, бля, я зверь, нахуй. Покончим с этим. Давай, Саске. Ты проиграл, Наруто. Попробуй вернуть меня через 2 года. Может, получится.